Привет-привет, мои прекрасные друзья. Невзирая на замерзшее озеро, вот тут такая тропинка водная, ледоколом сделанная для того, чтобы попасть в даунтаун. Ну вот такая у нас лунная ночь. Пока что вечер. Вот такая красота. Видите, все снимают на камеру такую красоту. И я вам ее дарю. Чао-чао, мои прекрасные друзья.